Около 100 украинских товаров могут успешно конкурировать на европейском рынке. К такому выводу пришли в Федерации работодателей Украины, проанализировав экспорт из Китая и Индии. Напомню, экономическая часть соглашения с ЕС заработает уже с 1 января 2016 года, и украинским производителям предстоит тяжелая конкурентная борьба на европейском рынке. После Нового года Украина обязана отменить пошлины для европейских товаров. По оценкам экспертов, свободная торговля с ЕС наводнит отечественный рынок продукции из Польши и Венгрии. В первую очередь могут увеличиться поставки фруктов и молочки. Но Киеву также необходимо искать покупателей в Европейском Союзе. Генеральный директор крупнейшей европейской бизнес-ассоциации уверен, украинские производители имеют хорошие шансы завоевать европейский рынок. Мы видим хорошие перспективы для украинских товаров. И сейчас, накануне вступления в силу экономической части соглашения, нужно подготовить украинских экспортеров к правилам, которые действуют на территории Евросоюза. Сейчас мы двигаемся в правильном направлении, и Федерация работодателей помогает экспортерам подготовиться к этим новым условиям. На европейском рынке Украине приходится конкурировать с Китаем и Индией. Федерация работодателей выбрали 100 продуктов, которые украинские предприятия могут успешно продавать в ЕС. Ну, например, стл, мебель. Керамічна плитка і таке інше інше. інше. Тобто ми проаналізували логістику з Китаю, ми проаналізували мінімальну зарплату, яка там є, і зарплата її. Ми подивилися, що наша продукція може бути значно дешевша, десь, мабуть, відсотків на 20-30, чим китайська. І зараз ми хочемо переконати і наших партнерів з Європи, що співпраця з Україною є вигідною. На пути отечественных товаров в Европу импортные пошлины, квоты, технические регламенты и жесткая конкуренция. Сегодня Федерация работодателей пытается убедить европейских партнеров, украинская продукция может быть качественнее и дешевле китайской или индийской. А зарубежным инвесторам предлагают организовать совместное производство таких товаров на территории Украины. Украина должна найти свое место. Да? То есть вот мы говорим, что там, скажем, Украина должна стать индустриальным майданчиком Европы. Да? Почему? Потому что сегодня там в основном находится Китай. Да? Понятно, что мы не можем сказать, что мы должны заместить Китай, но подвинуть и найти свое место мы обязаны. Чтобы производить конкурентные товары, Украина нуждается в модернизации промышленности. Для этого нужно привлечь порядка 300 миллиардов долларов инвестиций. Федерации работодателей разработали план реформ, реализация которого позволит привлечь необходимые деньги. Оксана Григорьева, Алексей Шматов. Подробности телеканал Интер.